В Мариуполе сегодня там боевики сеют панические настроения, распускают слухи о наступлении на город. Так ли это? Узнаем у Ярослава Кречко, он с нами на связи. Ярослав, слышишь ли ты меня? Расскажи, что сейчас в Мариуполе. Да, Наталья, добрый вечер. Да, Наталья, действительно, в Мариуполе боевики сеют панику среди населения. Не прекращаются разговоры о вероятном наступлении террористов на город, якобы из Волновахи. Мы сегодня ехали в Мариуполь как раз через Волноваху. Так вот, никаких сил террористов, тем более готовящихся к наступлению, там нет. К спокойствию призывают и военные. В Минобороны сообщили о том, что к городу прибыло подкрепление. Сегодня же решением сессии Горсовета был создан батальон территориальной обороны Мариуполь. Несколько десятков добровольцев сразу же приняли в этот батальон, а бойцы Азова приступили к их обучению. У нас, конечно, сейчас больше пытаются нашими страхами победить. То есть они не так страшны, как себя молюют. Да, он пытается угрожать нам, Российской Федерации в том числе. Когда-то остановили, когда-то не остановили, но в этот раз, думаю, все будет по-другому. Если с боевым духом у наших бойцов все в порядке, то с тяжелой техникой проблемы. Несколько БРДМов сегодня получили в батальоне «Шахтерск». Бойцы говорят, это как раз то, в чем они больше всего нуждаются. Несколько машин уже, уже на передовой, несколько еще нужно усовершенствовать. Мы дробляем броню, ставим по и фактически это уже майже БТР. І з автоматами проти градів, проти танків російських не попреш. Тому сюди для того, щоб захистити Маріуполь, сюди треба техніка, сюди треба артилерія, авіація для того, щоб зупинити ворога. В самом Мариуполе обстановка достаточно спокойная, горожане готовятся к масштабной проукраинской акции. Завтра в 17.00 митинги, одновременные митинги пройдут кроме Мариуполя в Бердянске, Мелитополе, Запорожье, Днепропетровске, Херсоне, Николаеве, Харькове. Харькове. Один из главных посылов этой акции, обращен к матерям российских солдат, организаторы акции говорят о том, что... Матері матері російських солдат повинні боротися за те, щоб їх дітей не відправляли на війну на смерть в Україну. Крім того, на акції будуть записувати в создані на днях партизанські отряди міста, які готові оборонятись, ворог не наважиться зайняти. По крайній мірі так легко, так як це було в Донецьку, чи в Луганську, чи в Славянську, їм тут не буде. Вот такие последние новости из Мариуполя. Мы продолжаем работать в городе. Наталья. Спасибо. Спасибо, Ярослав. Ярослав Кричко из Мариуполя.